Кейс маркетингового агентства «Много клиентов» по увеличению активности подписчиков в Instagram-аккаунте врача-косметолога. Автор кейса Виталий Логинов, основатель маркетингового агентства и экосистемы «Много клиентов». В Instagram-аккаунте врача-косметолога мы провели автоматизированный розыгрыш подарков для повышения активности подписчиков, вовлеченности, узнаваемости и увеличения продаж услуг косметолога. С помощью нестандартной игровой механики за 2 недели получили более 2000 лайков, более 8000 реакций на сторис, более 19 тысяч комментариев, 2921 репост и более 200 новых подписчиков. До конкурса в аккаунте было 4500 подписчиков, но они проявляли малую активность, редко ставили лайки и было очень мало комментариев. Хотелось поднять органические охваты постов и сторис. Мы разработали конкурсную механику, в которой подписчики зарабатывали баллы, проявляя активность, ставили лайки, писали комментарии, отмечали друзей под постами, делали репосты и реакции на сторис, а побеждал тот, кто наберет больше всех баллов. Все активности автоматически считал чат-бот. Такая игровая механика стимулирует подписчиков соревноваться между собой, совершать полезные действия для продвижения аккаунта и увеличения органических охватов постов и сторис. Также мы разработали визуальное оформление для креатива промо-поста, составили контент-план на период проведения конкурса, чтобы рассказать об услугах врача-косметолога, показать портфолио ее работ, прогреть подписчиков на консультацию и запись на прием. С помощью игровой механики мы достигли следующих результатов: подняли активность подписчиков аккаунта и за счет этого научили алгоритмы умной ленты давать больше органических охватов, чем было до розыгрыша. Прорекламировали услуги косметолога на широкую аудиторию с минимальными затратами, повысили узнаваемость врача-косметолога за счет дополнительных охватов. Повысили лояльность аудитории через публикации ее работы рассказом про косметологические услуги, привлекли новых подписчиков. Познакомили подписчиков с автоматизированной системой начисления бонусных баллов и раздали более 300 скидочных сертификатов на первое посещение врача-косметолога. Чат-бот объяснял правила конкурса, автоматически считал все активности участников и по команде «Мои баллы», выдавал место участника в общем рейтинге и персональный баланс игрока. В розыгрыше приняло участие более 500 подписчиков, основная борьба разыгралась за первые 3 призовых места, они получили подарок от врача-косметолога. Остальные участники, те, кто набрал больше 1000 баллов, получили поощрительные призы. Подведение итогов конкурса проходило в прямом эфире. На трансляции присутствовало более 300 зрителей, а всего запись посмотрело более 1500 человек. Сейчас мы покажем, как проходил эфир с подведением итогов. Девочки, всем привет! Выхожу в прямой эфир чуть-чуть пораньше, связано с тем, что немного сдвинулось расписание рабочее. Сегодня у нас с вами долгожданный розыгрыш призов. И что хочу сказать сразу. Прямой эфир будет сохранен на моей странице. Вы можете все посмотреть, какие поощрительные призы будут моим участникам. Сразу хочу сказать, что так как вас было около 500 человек, проведя анализ, я при всем желании не могу сделать каждому участнику поощрительный приз. Но, подведя анализ участников, решила разделить на группы поощрительные призы. Итак, первое место у нас занимает девушка, которая набрала 10 773 балла. Второе место у нас занимает девушка, которая набрала 10 473 балла. И третье место 10 361 балл. Итак, сейчас мы с вами проверим. Итак, надеюсь, вам всем видно. Итак, по команде статистика админа. Статистика админа. Нам выдает система победителей, именно первую тройку. Я вас поздравляю, но остальных я тоже не оставлю без призов, поэтому те девушки, которые набрали от 5000 баллов и выше, я дарю вам скидку 1000 рублей на любую процедуру у меня. Далее, те девушки, которые набрали от 3 до 5000 баллов, я дарю скидку каждой из вас 700 рублей на любую процедуру. И те, кто набрали от 1 балла до 3000, скидка 5% на любую процедуру. Скидка будет действовать лишь в том случае, если вы запишетесь ко мне на процедуру, придете и в своем телефоне, в Инстаграме, в переписке покажете количество баллов. В этом случае скидка будет действовать. Далее.
Всем спасибо за участие. Честно, мне очень было приятно, что вы участвовали в моем розыгрыше, то, что вы доверяете мне, как мастеру, как доктору. Розыгрыш такого масштаба, честно, был впервые на моей странице. Это была очень трудоемкая работа, которую мы создавали вместе с моей командой, причем не один месяц. Я уверена, что в этом году мы проведем еще что-нибудь подобного формата. С удовольствием продолжила бы эфир, но в связи с тем, что у меня сейчас через 15 минут придет пациентка на прием, я вынуждена удалиться, скажем так. Поэтому еще раз всем спасибо огромное за участие. Честно, очень нервничаю, не люблю прямые эфиры. Всех обнимаю, целую и буду рада видеть победителей у себя на процедурах. Да, еще раз напоминаю о том, что эфир будет сохранен на моей странице, именно в ленте публикациях. Все, пока-пока. Больше интересных кейсов маркетингового агентства «Много клиентов» смотрите в официальном сообществе ВКонтакте. А на сайте многоклиентов.рф собраны наши проекты для владельцев бизнеса и тех, кто помогает его продвигать. Комплекс цифровых маркетинговых услуг, образовательные курсы и онлайн-сервисы для развития вашего бизнеса.